Глядит на топ с небес, в тумане дремлет дикий лес. Лишь золотая нить дрожит, за ней жених во тьму спешит. Иван за клубком по тропинке бежал, сбивая в кровь ноги, он сильно устал. Клубок то во враг, то на гору ведет, негде век наживе наш княжич идет. Он хочет лишь править, но спину не гнуть, ему бы все даром, и в этом вся суть. Вдруг нить засияла, как золото луч, и жадность кольнула средь сумрачных туч. Хватить бы клубок, да в карман положить. Умеет он тратить, не хочет платить, но лес расступился, и тот впереди. Клубок замер камнем у края пути. Тропинка петляет, судьбу не обманешь. Ты в темные воды, как в душу заглянешь. В лесу заповедном свои есть весы, на чаше душа, на другой лишь часы. Но если внутри только жадность и страх, то путь приведет не в дворцы, а во враг. Кто ищет лишь злато на тропах лесных, тот встретит не сказку, а призраков злых. Кругом лишь трясина да кочки да мхи, филины ухают словно грехи. Вдруг шорох за пнем тишину разорвал, Иван испугался, клубок потерял. Он палку схватил, поборол и в кистах, а вдруг там царевна полотных во тьмах. Наверно, богато и клад на груди, удача сама меня ждет впереди. День Шелская встала средь мхов и коряк, в улыбке расплылся, а вот и знак. Эй, дева, он крикнул, пойдешь под венец, я княжеский сын, собирайся в дворец. Мы видим лишь то, что желаем узреть, готовы в капканы мы сами лететь. Один видит душу, другой кошелек, и каждый получит свой важный урок. Сказал, женюсь, и дрогнула вода, теперь ты связан клятвой навсегда. Не зная брода, не давай кольца, иначе будешь бегать до конца. Услышала дева заветное слово, и сердце в груди застучало бедоба. Она развернулась, оскалив клыки, протянув к нему тонкие руки-крюки. Согласная, милый, настал звездный час, Иван отшатнулся, увидев анфас. А если преданное он прохлебел, богатство желал, хоть от страха бледел. Махнула невеста, болото взвилось, и золото грудами вмиг поднялось. Иван обомлел, увидав этот свет, забыв, что страшнее невесты здесь нет. Наверно, проклятие смекнул наш герой, как жабой сестрою здесь принцип простой. Ее поцелую спадут чары злые, и станут черты ее вмиг неземные. Платочек достал, чтоб губой не касаться, глаза зажмурил, чтоб не испугаться. Коснулся едва, но тут дрогнула тьма, вцепилась невеста, лишившись ума. Платочек в трясину и в губы в засос, в объятиях трещат и ребра, и нос. Иван еле вырвался, красный как рак, глядит она та же. Да как же так? Ты почему не стала как княжна? Скричал Иван, очнувшись ото сна. Так я милок и сама краса, натурпродукт и пышный телеса. Смотри, какой зеленый сочный цвет. Ой, мама, княжич пятится в ответ. С маман мы встретимся, и папа будет рад. Невеста прет, как боевой снаряд. Иван сгреб злато и в кусты бежать. Кикимора рванула догонять. Ты целовал, ты честь мою забрал. Вернись, подлец, ведь ты же обещал.
Идут они, сутки бегут и вторые, мелькают коряги, еле сырые. Кикимора мчит, не отстает ничуть, любовь освещает ей призрачный путь. Иван налетел на высокую ель, где леший в тени отдыхал от синель. Сбил крепкого парня, скатились губков, лес огласился разгневанным криком. Наш герой на крутую скалу, как заяц забился в холодном углу. Залез на вершину, дрожит и сопит, а снизу невеста с любовью глядит. Полезла и дева, циклеяй замок, иди же к чине мой бесценный улов. Иван зарыдал, стал камнями кидать, чтоб страстную свадьбу с собой весь играть. Камень схватил и прицелился в лоб, попал, но невеста не встрикнула. Оп! Она этот камень рукой отвела и с дуру в небесную высь отшвырнула. Слово смерть он смял, невесту горку развалил, и пыль столбом округу всю накрыла. Иван затих, присыпанный землей, дракон поднялся грозный и живой. Башку теперь снесет, костюм испорчен, вот же черт. Кто кинул камень, кто из вас посмел, кто жить на свете расхотел? Он зашипел вовсю, метая гром, забыв на миг про тихий мирный дом. Увидел он пару, один весь дрожит, другая с улыбкой к нему же спешит. Здравствуй, запела она, у нас тут венчание, я нынче жена. А это мой муж, хоть и дикий слегка, стесняется, просто валяет простака. Смиг глянул на парня, не весел жених, он знает про свадьбу или разум затих. Он сам предложил, он меня целовал, и часть от приданого в наглую взял. Свидетель природа, свидетель и ты, теперь не уйти от моей красоты. И ножик блеснул, порезала руку, скрутила Ивана, и кровь их смешалась, сильнее нет того. Слова — это путы, а
хитрил, кто только наживу в душе сохранил. Не все то богатство, что ярко блестит, порой оно тяжким браслетом висит. Змей посмотрел на мрачные следы, на перепуганный оскал беды. Но парень влип, он тихо хохотнул, за глаз прощаю и рукой махнул. Вам, молодожены, мой совет: живите дружно, вот и весь ответ. Кикимора Ивана подняла на плечи, как мешок его взяла. В твоем повесе милый путь лежит. Вам, папа, князь, поди по нам грустит. Во дворце мы будем править и сиять. Иван завыл, и в силах то терпеть. Постой, жена! А злато сундуки жите вас невероятною тоской. Без них меня отец не примет в дом, а из них от вору выше пропадет. Да будет слава! Жанушка поет, и бодро по трясине вдаль идет. Несет княжича в дальние края, теперь у них счастливая семья. Змей проводил и взглядом до реки, поправил ворот, стер следы тоски. Кто ищет легкой добычи волшебно в лесу, тот сам попадет под лихую косу. Я двигаться снова, клубок лишь прямок, что каждый усвоить урок этот мог. Не все, что блестит, себе счастье несет. И каждый по совести пару найдет. В лесу слово тихо, лишь кваканье жаб. Иван теперь муж, а по сути лишь раб. А змей обернулся в чешуйчатый вид. К вороне по попу на крыльях летит. Истории нить доплелась до конца. Достойная пара для злого глупца. Ну я-то, промолвил дракон в вышине, а смех раздавался в лесной тишине.